Як ви бачите майбутню співпрацю власне зараз яка як є? Чи ну в перспективі які зараз є е, от, пункти, які ви би хотіли вирішити ми, список смотрите, ми список цих пунктів тільки будемо готувати. Да? Як говорив Захаров що ми до кінця января план роботи на наступний рік. тому що план роботи на 2015 тисячі п'ятнадцятий з приходом. Юрий Леонидовны, он сдвинулся с места. То есть мы уже начали закрывать те вопросы, которые у нас висели ну, годами, можно сказать, десятилетиями. Какие да. самые пытания? Там вопросы таможенного оформления непосредственно в Одесском порту, да, который вопрос нам говорили, что это невозможно, хотя это было. Отказывать в этом было незаконно, но отказывали. Да. То есть это вопросы неконтролированного, неконтролированного назначения форм контроля. Да. То есть когда инспектор из-за плохого настроения мог повесить досмотр, полную выгрузку, не, не имея никаких оснований это делать. Да. То есть ну, полномочия у него есть, а ему просто так хотелось. Да, то есть все повзвешивать, все, все подосмотреть. Сейчас эта практика уже уходит в прошлое, уже как-то все, все становится попроще. Вы же понимаете, что как бы, проблем в таможне за последние 20 лет, как таможня работает с независимой Украиной, их становится все больше, больше и больше. То есть они накапливались с нежным планом, сейчас их нужно решать кардинально. Да? Там, некоторые проблемы требуют решения на уровне как минимум Минфина, некоторые проблемы можно решить здесь. Да. Те проблемы, которые можно решить здесь, я думаю, мы за полгода все закроем. И они уже решаются? Они уже решаются, да. То есть мы, по крайней мере, мы не слышим от нового руководства таможни слова «нет, это невозможно, если это возможно». Да, то есть тут вопрос в том, что все, все строилось на Забюрократизированности процедур. Да, сейчас это становится все проще и проще и прозрачнее. То есть мы надеемся, что все будет намного быстрее, и лучше, чем было раньше. Сразу мы